Приветствую вас, друзья, на моем канале Камин и печи Севастополь. Я Захар. Это мой камин угловой. Только закончил. Смотрите. С дверцей, с поддувалом. То есть зольник. Чтобы можно было подольше здесь поиграться, так сказать. Люди приобрели уже аксессуары к камину. Вот. В углу. Давно мечтали. Дымоход был в стене, от начала построен, то есть уже было предусмотрено все. Ну вот так. Задвижечки аккуратненько тут все. Все скрыто. Вот так вот аккуратненько все выглядит. Он выстоится, через 3 недели можно плитку поклеить. Сверху, снизу. Да. И будет завершенный вид у него. Вот так. Задвижкой можно регулировать тягу. Давать цвет огню. Кто пользуется, знает, что это такое. Огонь бывает всякого цвета, красивый, фиолетовый, бирюзовый, зеленый, красный. Разные у него есть оттенки. Вот такое вот изделие. Ручная работа. Ребята. Вот так. Люди мечтали, счастливы, получили. 3 недели и каминчик стоит с нуля до дыма. Все. Спасибо, что вы смотрите, заходите, узнаете. Звоните мне, будем встречаться, общаться, приходить к общим каким-то понятиям, доставлять радость будем друг другу. Все, ребят, хорошего вам настроения, всего вам доброго.